27 апреля состоялось историческое подписание Ассоциации с Евросоюзом, то, которое так ждали украинские граждане и вся Украина. И вот впервые после подписания Ассоциации первый официальный визит политика очень высокого уровня, политика, представляющего страны Евросоюза. С 8 по 10 июля в Украину состоится официальный визит государственного министра по делам Европы господина Лидингтона. Визит очень важный. Он несет чисто политическую составляющую, потому что Украина все это время выступает как один из самых важных и приоритетных партнеров по стабилизации ситуации в Украине. И Великобритания, как лидирующая страна, выступает за то, чтобы Россия прекратила поддерживать сепаратистов. Она выступает за более жесткие санкции по отношению к России и требует прекращения поставок оружия через, Украину, через границу на Украину. На сегодняшний день Великобритания уже подтвердила, что готова оказать помощь в размере 10 миллионов фунтов Украине, как помощь в ее развитии в этой ситуации. И все те телодвижения, которые она делает в настоящее время, показывают на то, что она видит нас как стратегического партнера, нас, Украину. И визит в область тоже не случайный. Украина показала всему миру свое стремление идти в Европу, а Днепропетровск показал то, как она может бороться с сепаратизмом. И в рамках визита на Украину господин министр посещает Киев, встречается с руководством страны и 9 числа его состоится официальный визит в Днепропетровскую область. Одно из ключевых встреч – встреча с губернатором области, с председателем государственной областной администрации господином Коломойским. Естественно, что это будет обсуждение всех сегодняшних, всей сегодняшней ситуации, которая происходит в Донецкой и в Луганской области, ситуации, которая сложилась в Днепропетровской области. И будут сделаны соответствующие заявления. Кроме того, следует отметить, что для нас Великобритания является одним из важных торговых партнеров. Но ситуация в Украине точно так же повлияла и на товарооборот между нашими странами. И мы надеемся, что стабилизация ситуации в Украине будет положительно влиять на его увеличение. В рамках визита также предусмотрена встреча с представителями ОБСЕ, находящимися в Днепропетровске, комитетом избирателей Украины, также находящимися в Днепропетровске. И одна из самых таких интересных встреч – это с областным советом, с председателем областного совета господином Удодом. И что самое интересное и приятное, они уделяют внимание очень молодежи. И когда шла чтобы говорить о тех, той программе, которая должна быть в нашей области, одно из пожеланий господина министра было встретиться с молодежью и со студентами области. Он видит то, что молодежь – это завтрашний день Украины. И от активной жизненной позиции зависит то, каким же будет наше государство, каким, каким будет, какой будет политика, каким будет правительство завтрашнего дня. И целый час министр будет один на один встречаться с молодежью области. Причем он отказался от многих встреч, касающихся бизнес-характера бизнес с общественными организациями, но не отказался от встречи с молодежью. Это первый визит. Первый визит политика такого уровня. И после подписания соглашения с ЕС. И он является четким сигналом для всех остальных стран, что Днепропетровская область является приоритетной. Днепропетровская область сегодня партнер по борьбе с сепаратизмом. И, и именно Днепропетровская область сегодня является передовой в плане проведения вопросов децентрализации, своих предложений по децентрализации.